Когда покупаете холодильник, и мой вам большой совет, выбирайте тот, где морозилка внизу. Просто в морозилку мы крайне редко заглядываем, согласитесь. Когда вот в данном случае морозилка вверху, и вот каждый раз вот так вот с поклоном доставать бутылку кефира, молока или там, не знаю, яблочко с поклоном. Ну, в принципе, зарядка. Ну, в принципе, может быть, ничего в этом плохого и нет. Но мне кажется, что гораздо удобно, когда ты протянул руку и взял что-то, да. Ну, просто это такая деталь, на которую я вам советую обратить внимание, в том числе, когда вы покупаете холодильник. Бывают морозилочки маленькие сверху, тогда еще куда ни шло. Но когда более-менее большая морозилка, и она вверху, это не очень удобно.